Что стучит в вашу жизнь, что из нее безвозвратно уходит и чему суждено быть. Что стучит в вашу жизнь, что безвозвратно уходит и чему суждено случиться. Итак, что стучит в вашу жизнь? Гремит, стучит. Новое начало, абсолютно во всех направлениях новое, мои дорогие. Это когда вы завершили этап жизни свой и идете совершенно другой дорогой. При этом у вас есть знания причинно-следственной связи. Смотрите, как у него зодиакальные, да? Вы можете быть абсолютно кем вы захотите. В этот момент, здесь и сейчас, это уже происходит. Рядом с вами остались самые верные друзья. Все остальные по волшебству просто исчезли. Сейчас совет идет такой от карт, что с легкостью отпусти то, что ты держалась. Тяжелые мысли, что, может быть, мнение, у меня никогда ничего не получится, никогда не выгребу, не избавлюсь от там тяжелых отношений, долгов или там еще что-то. Нет. Это говорит о том, что грядет новое. Оно уже стучит в вашу жизнь, уже гремит в вашу жизнь. Что безвозвратно уходит? Что безвозвратно уходит? Смотрите, что безвозвратно уходит? Башня, разрушения, причем неожиданные. Если у вас раньше было только начала что-то, оно разрушается. Только что-то начну, отношения начинают разрушаться. Познакомилась с нормальным мужчиной, оказался долбоебом. Вложили в какое-то дело, не возымело успех. Все. Это безвозвратно уходит. Да будет так, уже пишите. Чему суждено случиться? Чему суждено случиться? Чему суждено случиться? Вам откроется что-то, что ранее было скрыто. Смотрите-ка, вокруг вас сколько мечей, это столько знаний. Меч – это не только препятствие, как часто декламируют эту карту. Меч – это также знания, которые были от вас скрыты. Сколько бы вы ни молили о них на коленях стоя, они вам не открывались. Смотрите, это суждено случиться. Вам откроются очень глубокие знания, о которых вы молились. Знания и способности. И их будет множество. И еще больше, я вам скажу, мечи – это единомышленники. Если вы чувствовали себя одинокой, вот, пожалуйста, на дне даже я держу карты, вот, шанс, да. Если вы чувствовали себя одинокой, не могли найти свою стаю, своих людей, да, вот идет новое. Больше пиздеца, извините, в жизни не будет неожиданного. Ты найдешь свое. Тебе не нужно будет думать, боже, разбирайся, что за человек, заново все. Нет, все. Будут люди приходить вашего уровня к вам.